Привет, друзья! Вот что получилось, какую выхлопну сделать глушитель. Такую схему я в интернете где-то вычитал, увидел. Такие вот елочки сделаны, как бы дым там будет завихряться. Трубка на сверленные дырки, и там он в торце. Вот, в принципе, весь вид. Сюда вот. Вот такая хрень получилась. Ну, посмотрим, как оно будет звучать. Все, пока. До следующих роликов.